5 февраля. Находимся, Серебряный пляж. Мыс вот. Юго-восточный ветер дует. Ну, рыбаки сидят. Поклевка так слабоватая, ну, есть, чуть-чуть есть. Вот это у нас чемкенские рыбаки приехали. Сейчас подойдем, спросим, что они наловили. Добрый день. Здорово. Как, брат? Нормально, как у вас? Все нормально. Как уловчики? Нормально. Нормально? Все, отдыхается. Вот, молодцы. Нормально. Ветер не мешает? Что поделаем? Так чуть-чуть мешает, а так нормально. Так нормально. В общем, да? Так, что, надо посмотреть, что вы поймали, покажете? Посмотрите, он на лодке стоит. А, вот тут в лодке, в воде она, да, у вас, да? Вот прям. Да, вот. Ветерок там бывает и сюда поставили. А, да, ну чтобы она там не умерла в садке, да? Все правильно. Вы еще воды налейте побольше сюда. Да. Ну-ка, наливай воды. Давай. Вот так она выживет, все правильно. Продолжь. Как кидать? Здорово еще, здорово. Ну-ка давай, как кидает, ну-ка посмотрим, давай, ваш. Молодец. Это почти ветер боковой так хорошо кинул, да? Здорово, Бахадыр. Как, брат? Молодец, хорошо кидаешь. Спортсмен ты по спортивной рыбалке, да? Там твои ребята говорят. Сколько метров кидать? Сколько примерно кинул Бахадыр сейчас? 120 есть. 120 кинул? Молодец. Все, вот рыбаки, вон много сидят. Ну, поклевка так есть, да? В общем. А на что ловите? Какую там кукурузу? Покажите. Какую, покажите. Где? Давай. Пойдем. С чем она? С ревитом? И... Так, вот это. Это у нас... Это обычный кукурузный, сварили его и с реветом перемешивали. И с ревитом перемешали. Вот на эту клюет, да? И на волосину оснастку рыбачите, да? Да. Вот правильно. Все так рыбачат, да? Вот кто карпятники, спортсмены. Волосину оснастку. Основном на волоски же было. Какую самую большую рыбу ловил в жизни? Давай, признавайся. Здесь. А так вообще рыбу ловил крупную? Нет. А так ловили 2 килограмма, да? Ну в этом году вот после запрета давай приезжайте. Я думаю, что рыбу крупную вы обязательно поймаете. Правильно? Все, молодцы, давайте, счастливо вам. До свидания, успехов. Всего самого наилучшего вам. Все, давайте. Счастливо.